Секунду. Спасибо. Главный команда футбольного Юрий ваш команда сегодняшний результат. Ну по игре в общем-то готовились к очень сложной игре. Еще раз говорю, смотрели соперника, очень в плане организации игры команда на хорошем уровне, поэтому действительно играет в футбол, поэтому ну то что как бы видели на теории, то и на самом деле произошло на футбольном поле. Наверное, все-таки, знаете, мы первые забили, потом второй забили гол. Наверное, вот это и потом на последующий поединок повлияло в плане результата. Вот. Ну и хочу поблагодарить свою команду, которая действительно в этом матче очень хорошо поработала. Не только поработала, а хороший осмысленный футбол играла что Только благодарность команды. Ласка запутали. А почему у вас на выставочную активно полный протокол сегодня? А у нас, к сожалению, травмированных много. Да, у нас Зеленевич получил растяжение. В общем-то у нас Приходько, Сережа, тоже самое. Лучик, Пучковский, Тарас. Но к следующей игре будем надеяться, что все восстановятся. Поэтому уже обойма будет хороший. Вопрос по игре. Скажите, пожалуйста, как так вообще можно играть, ломать игроков, команды соперника? Как вы это оцениваете вообще со своей стороны? Это по коллегиальному считается? И это между футболистами так играет? Ну, я вам скажу, что одно отвечу на ваш вопрос, что футбол это контактная игра. Естественно, ведутся очень жесткие единоборства во время игры, наверное, все-таки больше управляет судья. Вот. Он в этих моментах где-то, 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 наверное, какие-то правильные, какие-то неправильные моменты были. Поэтому мы еще раз говорим о том, что футбол это контактная игра и единоборство они естественны. Поэтому здесь от этого только говорю, как разбираться. Вы видите прекрасно, как в Англии ведутся единоборства. Вы видите прекрасно, как ведутся в Испании единоборства. Поэтому я думаю, что все-таки футбол это такой контактный вид спорта, что здесь, естественно, будут очень жесткие единоборства. Как вы считаете, что повлияло сегодня на такие действия судьи? Если можно ответить честно. Я вам сразу скажу квалификацию. Дякую. Скажите еще такое. Как цветет полтава на вашем стадионе? И будет ли в ТАСС подавать в Капултава за один сидят Ну, это надо в первую очередь, наверное, спросить у руководства. Это раз. Второе, мы занимаемся командой, готовим ее к последующему матчу. Это второе. Третье, я вам скажу, что у нас газон, я вам картинку показываю, что вроде бы, но поверьте, оно мягкое, оно очень пригодно для игры в футбол. Мы играли в Черкасах, мы играли в... в Николаеве. О чем вы говорите? Вы... Там картинка прекрасна, но только качество газона безобразно. На сегодняшний день, если вы хотите, в общем-то, с черновцами сравнить, ну да, это одно из лучших, наверное, полей. в Первый лист. Он ставит 4, а он ставит 3. А разница... Наверное, 4 и 1. 2, ну, вы знаете, я же не эксперт. У нас эксперты тоже поставили роспись. Под, оказывается, ставили, они не реставили. Это ж уже... Поэтому... Почему не играли У нас есть на тренировочной У нас в первой лиге, в общем-то, вы имеете в виду кубок? Кубок, И, конечно. Кубок, кубок шахтер у нас команда элитная, поэтому она, в общем-то... Ну, вы даже не предлагали такой Нет, почему? Мы обговаривали, мы обговаривали этот вариант. Мы, не мы не категорически, категорически. Мы зимой обговаривали этот вопрос, чтобы у нас не переносили кубок. Но, к сожалению, ну а с табелями Минибутовского что? Ну это уже не ко мне вопрос, к руководству. У нас есть свой стадион, на котором мы играем которые действительно в нашем распоряжении находятся и наверное э, находятся как хозяева мы себя там уютнее чувствуем чем наверное все таки на стадионе ворском Видно, что сегодня благодаря судейским решениям мы себя уютно чувствуете в чернуться куда еще дома да секундочку я вам отвечу да. на этот вопрос все решают футболисты поверьте а на судейство мы сейчас играли дома проиграли матч, я да, судья, ошибки, поверьте. Что, не было возможности забить? Через, не спасибо, до свидания. Я честно, у вас зарплату в команде? А, за... зарплаты Да, зарплату я делаю Да, нормально в этом да, плане. не у нас очень, так сказать, в этом плане президент Ребята, профессионал, так, думай, в этом плане все, да, все нормально. Нормально, на